Снова всем привет! С вами снова команда компания Версагра. Меня зовут Евгений. Приехали в хозяйство устанавливать населку Джандир 1890 шириной 12 метров. Наши очистители ряда нашего производства на каждый сочник, Здесь 64 сочника И мы обязательно покажем их в работе. Так что смотрите. Ранее мы сюда приезжали, делали демо-показ, привозили четыре типа очистителей ряда. Классический рабочий орган, классический рабочий орган, у которого немного больше пальцев. Акулий зуб, акулий зуб с бандажом, но по спецзаказу Нашего дорогого клиента мы выполнили очистители ряда вакулей зуб с бандажом, но не с обычным. Мы взяли колесо интрекер, трекер, приводили к акулему зубу. Ну, если это грубо говоря. Давайте я покажу поближе, что у нас получилось. Вот очистители ряда крепятся на кронштейн э, сошника перед разрезным диском, естественно. Э, имеют простую, но довольно-таки прочную конструкцию. Здесь вот толщина металла 12 мм, чтобы все стояло, под нагрузками ничего не случилось со металлом, не покрутило, не порвало. Болты здесь тоже взяли с запасом по прочности. Народ, отвечу на вопрос, который много кто спрашивает, зачем нужны цепки. Цепки нужны для того, чтобы когда вы переведете сейлку в транспортное положение, когда она сложится, крылья, чтобы при транспортировке у вас очистители ряда не болтало туда-сюда. То есть они, они надежно их фиксируют, и они под своим весом не будут телепаться туда-сюда. Регулировка глубины осуществ... осуществляется довольно-таки довольно просто. Здесь вот болт мы отпускаем, один болт подкручиваем другой, и тем не менее... И таким образом мы можем их вымелить или наоборот опустить вниз. Вот, собственно, сам у нас акулий Зу. Бандаж здесь в виде чикен трекера. Это для того, чтобы по переувлажненной почве по переувлажненной почве не было налипания, как на классический бандаж. Иногда с классическим бандажом это происходит. Но мы делаем их, крепим их на основной рабочий орган и 4 болта. То есть в любой момент, когда они вам не нужны, 4 болта, демонтируется бандаж, можно работать. Дополнительно поставили пыльник на ступицу. Здесь, как всегда, мы ставим необслуживаемый подшипник закрытого типа. НСК фирмы и комплектуем дополнительно доводницами на случай вдруг вы поставите сюда открытые подшипники можно будет всегда обслуживать вот смотрите поле до и поле вот где прошелся очистители рядом условия поля что есть и очистители стоят не через ряд а на каждом сочняке и оно все равно ничего не забивает между сошниками, О. по бурьянам. Предлагаю посмотреть просто на результаты. Я думаю, что вы оцените эффект и разницу. После работы с очистителями ряда такой конструкции, что мы видим, и я попозже покажу влажную почву, вот не буду скрывать, немного есть налипло, но я считаю, что это не критично, потому что налипание вообще минимальное, не так, как, допустим, обычный бы бандаж. А тут даже и обычный бандаж тут бы не налипал бы тоже так сильно много. Растение чуть забилось, но я, опять же, это работе полностью не мешает. Почему? Потому что у нас тут, что правильно, дополнительный кожух который защищает и подшипник, и, и ступицу. Это, я считаю, чепуха. Почему? Потому что вы посмотрите, э, просто как понабивалась и поналипала в елку. Это. А теперь давайте взглянем на поле. Вот, собственно, результат очистителя ряда, который идет, с рядка все убирает. Смотрите. Это Следом закинула. День и день, да, палка есть, которая э, не в ряду. кеша в ряду положила. Вот. Тиша не в ряду, конечно, да, поставались, ну как без этого. Вот, собственно, результат работы. Вот. Отгребала. Есть моментами, ну вот. Э, Видно, как будто что работу не сделал. На самом деле сзади просто идет и закидывает. Тут же под углом прикатка стоит. Это тоже надо понимать. Ну вот, смотрите, я просто чуть-чуть убираю рукой и вижу землю. То есть перед, э, перед сочником очиститель свою работу полностью сделал. Убрал все лишнее с ряда. А смотрите, какие кучи, что он тут сделал. Смотрите, по кучам. Просто какие кучи тут шел. Ну не, ну да. Вот такие волки, конечно, не всегда получается нормально разгребать, но тем не менее он шел, ничего не набивалось, ничего э, не забивалось. Работе это в дальнейшем не помешало. Сейчас пройдемся с фермером, посмотрим результат более точно. Видишь, чисто. Да, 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 да. Вот все. Положила удобрения красное. Да, да. Да. Вот, Может, вот, чуть -чуть. вот, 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 видно зернышко. Да. Красное. Ну, сам, видишь, удобрение. Что чисто? Видишь, вылесит там. Да? да, да, да. Сейчас, кто миссия чисто, нема солома, тут на гадке. То есть, как бы, бы не очистители ряда... Те, що розрізний диск сошника не прорізав би, він би його вдавив. би. І ми б відгрібали б і там би знаходили забиту. Тобто, навіть не зважаючи, що от рядок каже, прикиданий, все одно зерно воно положило. Да, видишь? Значит, видишь? Значит, видишь? Значит, ряда так, Значить, очиститель рядом первоначальну роботу свою зробив. Сто процентів. Просто що опорні колеса, які стоять під угомом, це все здвигають. А сзади ще ряд йде. І закидує з цього ряду сюди. Да. Вы просто доброго, вот на А, я понял. Да, это Доброго. Вин нормальный. вин Спасибо большое клиенту и вам всем за то, что вы нам доверяете. За то, что вы нас выбираете. Мы развиваемся. Мы не боимся экспериментировать. Мы не боимся э, вызова, когда приходит к нам фермер и говорит: Вот у меня ну мне нужен агрегат такой, но нестандартный. Вот другие производители, ну, к примеру, да, там кто-то делает что-то серийно э, и не может э, внести корректировки какие-то. Мы это все берем, мы за это все беремся, делаем э, под нашу ответственность. Так что выбирайте нас, подписывайтесь на наш канал, пишите в комментариях, что вы думаете по э, поводу работы очистителей ряда. Огромное вам спасибо. Всем пока. До новых встреч. С вами была команда компании Версагра. Мы реально целым заводом трудились, трудимся каждый раз, чтобы вы могли посмотреть для себя что-то новое, показать вам что-то в работе. До новых встреч. Всем удачи.